Действительно, да, я работаю в компании CMS. CMS ⁇ это английская юридическая фирма, шестая в мире, в принципе, довольно известная и в Украине тоже. Моя специализация ⁇ это банковское и финансовое право. В силу своей работы мы сталкиваемся, ну, большинство нашей работы ⁇ это работа с иностранными клиентами. В частности, мы очень много работаем с Европейским банком реконструкции и развития. Например, один из их последних проектов – финансирование строительства зерново-перевалочного комплекса в Одесском порту. Сейчас мы сотрудничаем с компанией КИС, это один из крупнейших портовых операторов в порту Южный, в рамках их совместного проекта с КАРБИЛОМ по строительству зерново-перевалочного комплекса мы видим из нашего опыта, у CMS есть очень большой опыт, к сожалению, не в Украине, а в мире, по реализации проекта государственного частного партнерства, что большая часть финансирования этих проектов образуется за счет заемных средств. К сожалению, в нынешних условиях можно констатировать, что не придет сюда иностранный инвестор. Ну, это лично мое мнение. Я не связан никакими. Я не работаю в, в государственном секторе, поэтому я могу говорить от своего имени честно и откровенно. Я не думаю, что сюда в данный момент кто-то придет и будет давать миллионы долларов на 20, не знаю, на 5, 10, 20, 30 лет. Это обычные сроки, если мы говорим о классических проектах ГЧП. Просто потому, что у нас нет э, надлежащей защиты прав инвесторов. Э, у нас непрозрачная система э, госзакупок. Э, НБУ принимает э, каждые три месяца новое постановление, которое ограничивает возможность э, распоряжаться своей валютной выручкой, выводить дивиденды. В частности, вчера снова, снова они продлили на три месяца эти ограничения, теперь до 4 декабря текущего года. Инвесторы банально не могут вывести деньги, которые они вложили, которые они заработали в Украине. В таких условиях, как бы говорить об успешных проектах классического государственного частного партнерства, к сожалению, тяжело. Что о чем можно говорить, если вчера да, Верховная Рада э, не смогла проголосовать э, настолько необходимые поправки к закону о государственном частном партнерстве? Поэтому э, на самом деле вот очень жаль, что ушел э, за министр Владимир. Очень было бы интересно узнать э, его комментарий по поводу тендера э, строительства дороги Львов, Краховец. То есть вот он сказал, что этот тендер возможно будет пересмотрен. Да? То есть буквально недавно были определены два участника, и теперь как бы, он снова будет пересматриваться. То есть э, у инвесторов нет уверенности, в, э, в ну, это, на мой взгляд, в украинском правительстве и в принципе в том, что они смогут э, получить средства, вложенные э, в Украину, обратно. Возможно, возможно, стоит включить в программу сотрудничества Украины с АМФ, например, пункт вот, о том, что нужно там усовершенствовать этот закон УВЧ и принять этот законопроект 158. Я не знаю, но как-то нужно просто э, э, поднимать э, уровень политической осознанности, осознанности и вообще. Э, э, работать с нашими депутатами, о том, чтобы они действительно думали об инвестор-привлекательности нашей страны. Вот. Это, в принципе, все. Спасибо большое.